Когда приходит на смену вагон, мы его обходим, проверяем, сколько тормозов работает. Самый опасный момент это считается, когда прям резко перед твоим носом кто-то заворачивает. У нас же тормозной путь, естественно, больше. Мне нравится за рулем, мне нравится работать с пассажирами, мне нравится вести трамвай, мне нравится моя работа. Пойдемте, сейчас будем принимать вагон. Когда приходит на смену вагон, мы его обходим, проверяем, сколько тормозов работает. Джумбек! Один работает. Смотрим, нет ли повреждения. Второй работает. Все. Вот теперь заходим и принимаем вагон. Хорошо. Для водителя трамвая важно самое главное, это безопасная работа. Безопасность у нас на первом месте. Естественно, безаварийно. Соблюдать графики, стабильно ездить и культурно обслуживать людей. Мне нравится, что вот такая громадина подчиняется нам. Слабому полу. Здесь есть своя изюминка же. Для меня это как бы моя жизнь. Я в молодости пришла, училась сперва на троллейбусе, потом, как начали закрывать троллейбус, я переучилась на трамвай. Но мне это нравится, это мое, скорее всего. Мне нравится за рулем, мне нравится работать с пассажирами, мне нравится вести трамвай, мне нравится моя работа. Сперва пошла на троллейбус, когда садилась, мне нравилось. Я видела, что сидят женщины за рулем, девушки сидят. Хотела себя попробовать, вот и попробовала, понравилось. И пошла. Здесь я работаю 7 лет, с 2010 года, с 2010 года. Водителем трамвая несложно. Но это очень ответственная, очень важная работа. Трамвай нужен городу, трамвай нужен нашим пассажирам, нашему народу, так как это чисто экологический транспорт. Было, конечно, чуть-чуть сперва страшно, а потом было приятно, когда пассажиры к тебе подходят и говорят спасибо, что вы у нас есть, спасибо, что вы так стабильно ездите, так обслуживаете. Бывает очень приятно. Поэтому приятно работать. Самый опасный момент это считается, когда прям резко перед твоим носом кто-то заворачивает, потому что тормозишь и едешь, все равно идет еще вагон. Допустим, тормозишь, и у нас же тормозной путь, естественно, больше, и вот стоит перед тобой машина и ничего не может сделать. Я заранее вот прочитываю вот ситуацию, поэтому более как-то спокойно к этому отношусь. Мы более внимательнее относимся к пешеходам, потому что не всегда они оглядываются и на транспорт, и на трамвай, естественно. Ну, поэтому бываем очень бдительными, внимательными и пропускаем. Особо таких аварий у меня не было.
есть. Было такое, что вот, ну, неприятный осадок остается, не хочется. Вот стараемся избежать, по-всякому стараемся избежать. Вот знаем, что правы, но все равно неприятно. Следующая остановка улица Островского. По городу нам разрешено только 40 километров. Но это в двух участках, это вот на Маркова и на генерала Плиева, но там такой поток бывает движение, особенно в час пик, и ты там не разгонишься. Вот то, что где на Маркова рельсы поменяли, там только 40 километров. А в основном, ну, по Куста у нас точно 20 километров в час, так как самый такой район. Когда каждый день работаешь, ты уже привыкаешь, уже чувствуешь, где с какой скоростью можно проехать, где надо тормозить, все это чувствуется уже. Коллектив очень хороший, доброжелательный, приятно выходить. Я с большим удовольствием выхожу на работу. Не было никаких таких случаев, чтобы вот сказать, вот не хочу выходить на работу. Не было. Ну, надо быть смелым, наверное, скорее всего. Это должно быть дано Богом, наверное. Любить свою работу. Если это тебе нравится, то с большим удовольствием можно работать. Надо выучиться, надо сдать экзамены, курсы пройти полностью экзамены сдать, медкомиссию пройти, и только тогда к нам. Раньше нам было легче, потому что нам помогали кондуктора. А сейчас, ну, в связи с какими-то осложнениями, ну, не знаю, сократили кондукторов, и нам пришлось самим продавать билеты. Но мы уже привыкли, нам не тяжело.